Даже недавно читал стихотворение в администрации Тамбовской области. Ну что ж, Артем, где ты? Приходи на сцену, держи микрофон. Мало еще, но рассудить я в силе, и никто меня не упрекнет. Нет страны прекраснее России, этот вывод знаю наперед. Вырасту, поезжу я по миру, и уверен, к берегам родным тяга будет непреодолимой. Хоть откуда, но вернусь я к ним, потому что русский я по духу, потому что Русь моя земля, потому что мать моя славянка и меня в России родила, потому что здесь мой дом и школа, дед, отец и все мои друзья. Русская любимая природа, речь родная, здесь моя семья, потому что прадед мой по крови за Россию нашу в землю лег. Подвиг наших воинов-героев знаю, помнит не один народ. От чумы коричневой всю землю русские солдаты сберегли. Не подвластен подвиг их забвенью, поклонюсь им в пояс до земли. Псы сейчас на мать Россию лают, вместе с ней я эту боль приму. Вырасту, окрепну, возмужаю, и тебе, родная, помогу. Станешь ты великой и могучей, расцветешь, как яблонька весной. Для меня ты будешь самый лучший, самый ненаглядный и родной.